Наконец-то наступило время украшать елку. Я включила старый фильм для настроения. Кстати, если не знаете, что готовить на новогодний стол, вот вам идея. Смотрите, какой бутерброд. Просто вкуснятина. Как же это здорово открывать коробки с игрушками. Каждый раз как в первый. Достаешь, разглядываешь, примеряешься. Просто обожаю Новый год. Так, ну вот что у меня получилось. Стоит только начать наряжать елку, и сразу откуда ни возьмись новогоднее настроение. Сегодня, кстати, 5 декабря, и так рано мы еще не наряжали елку никогда. Ну а в празднике ведь что самое главное? Ожидание праздника. Вот только погода нас не очень радует нынче, совсем нет снега. Прям серый асфальт. Но будем надеяться, что все впереди. Каких здесь только нет игрушек. Даже советские, с моего детства еще. Это с прошлого года, так как был. Вот мыши, вот крысы. Деревянные игрушки. На нашей елочке я 3 машинки насчитала и 3 совы, и все они разные. Есть даже мягкие игрушки. Зайчик притаился. Первая сова. Вторая сова. И вот такой совенок. Такая машинка. Полицейская машинка. Новогодняя машинка. Такие игрушки были, наверное, в каждой семье в Советском Союзе. Зайчик. Вот такой фонарь. Вот такие веточки отлично смотрятся на елке, если бы их еще побольше накупить, везде натыкать. Отлично получается.
А у меня вот получилась такая сказочная атмосфера. Вот этот камин я делала года 3-4 назад. Думала так на сезон, ну, на праздники оставлю и выброшу. Но нет, он у нас прижился. И каждый год я его убираю, храню и снова достаю на праздники. Получается так атмосферненько. Не хватает только дровишек. Но я обязательно туда добавлю попозже. Вот, и можно теперь вечерами зажигать елку, включать камин, какие-то новогодние фильмы смотреть и ждать праздника. Возле телевизора у меня расположилась такая композиция, по традиции уже из домиков и елочек. Такие елочки здесь ледяные, они мне так очень нравятся. Вот. Домики, в принципе, тоже мигают, но я их не включаю, потому что у них такое очень активное мигание. Мне это не очень нравится. Вот. И теперь у меня здесь прям волшебная, сказочная атмосфера. Все в огоньках. У меня здесь снова покупочки с фикс прайса. Посмотрите, какие классные домики. Вот этот домик я вообще, можно сказать, обошла все магазины и последний купила. Их просто расхватали, как горячие пирожки. Вот этот Дед Мороз у меня уже до лет 5, наверное, точно. Единственное, огорчает, что эти домики мигают разными цветами. Я не люблю такое. Я протянула вот такую гирлянду, нитку. Тоже в фикс прайсе покупала. И если выключить свет, то как будто свет в окошках горит. Желтенький. Такая красота. Рождественская деревня. Еще хорошо бы елочки между домиками поставить, но мне моя композиция на столе с елочками больше нравится. Но не хочется, вернее, ее убирать. А вот, кстати, щелкунчик. Я хотела в золотом цвете, но я слишком долго думала. У него рот открывается. То есть он функционирует. Там сзади рычажок. Да, хотела в золотом, но вот в зеленом тоже неплохо смотрится. Выключила свет, оставила только кухонную подсветку. Вот видите, как в огнях красиво. Просто сказка. А вот совсем, если свет выключить. Не знаю, как камера передаст. Вообще все в огнях, как будто деревня. Вся в огнях. Красота. Я балдею. Просто я так давно хотела нечто подобное сделать. И вот, наконец, у меня это появилось. Надо еще гирлянду будет сюда, наверное, на веточке приделать. Смотрите, как классно получилось. У меня еще в зеркале отражается. Класс. А вот так светится моя рождественская деревня, если включить ее родные огонечки. Ну, даже ничего, прикольно, как будто светомузыка.
А я нашла у себя в закромах еще круглую вазу, шишки и разные декорации. Покажу сейчас, как я сделала еще одну композицию на подоконник. Ну, можно также на стол или на тумбочку куда-то. В общем, творим и создаем себе настроение. Мой хороший. Елочку нарядили, да, ты рад? Мурлычет, ходит. Ты хочешь, чтобы я тебя сама чесала, да? Эх ты хитрец. Эх ты хитрец. Кто это у нас тут позирует, а? Сама невозмутимость. Мурсик, Мурсик, ты чего? Иди под елкой подарок поищи. А на сегодня это все. И забегая вперед, скажу, что в следующем видео покажу, какого скандинавского гнома я сделала под елочку. Все, всем пока-пока и всех с наступающим Новым годом!